Сегодня мы находимся в гостях у замечательной семьи Василия и Елены. Приехали посмотреть на то, как они живут с нашей печкой, которую мы ставили, Елена, уже, наверное, лет 5 назад. Даже больше, да? Даже больше. И мы хотели бы поделиться с вами теми впечатлениями, которые получают наши счастливые, я надеюсь, обладатели печей Нунууни. Расскажем про то, как с этой печкой живется в деревянном доме за городом. Ну, на самом деле, прямо в непосредственной близости к Москве, но тем не менее прекрасная природа вокруг и ощущение загородного дома в полной мере здесь присутствует. Лен, ну расскажите, пожалуйста, ваши впечатления про печку, как вам с ней живется? Впечатления самые положительные. Мы когда задумались о строительстве дома, мы сразу начали искать камин. Если честно, я не представляла, что есть камины-печи, что это не просто огонь и пламя, что это еще и функциональная вещь, что это еще и тепло, это и печь. И когда мы нашли этот камин, другие, конечно, мы даже не рассматривали. Единственное, меня смущало серый цвет. Я очень люблю теплые тона, но, как видите, вот камень – это естественный материал, да, вот, и природа, она не может что-то испортить. Ошибаться. Ошибаться она не может, действительно. То есть он занимает как бы свое место в доме, и в то же время он часть нашей гостиной, полноценная часть. Ну, многие говорят, что натуральное дерево и натуральный камень, они очень хорошо гармонируют друг с другом и создают вот это ощущение живости. Так и есть. Поэтому у нас как бы вся обстановка в этой комнате, она строилась вокруг камина. Все начиналось отсюда. И уже дальше вот вокруг него. Вот видите, мы немножечко обыграли, сделали. Я, если честно, когда первый раз увидела, как вы сделали такой декор, такую отделку, меня привело это в полный восторг, потому что этот интересный переход от зоны камина, которая выполнена в той же самой плитке из талькомагнезита, в дерево. Обычно это просто граница, да, между обычным паркетом и плиткой. Здесь это просто шедевр, я считаю. Это видите, мы искусства. цветом, это очень красиво. Вот именно холодный цвет и теплый, вот этот переход и вот это стекло, вот мы выполнили в такой вот. Оформлено, с одной стороны, очень необычно, но я думаю, что это будет поводом подхватить подобную идею, и это очень красиво, реально. Это очень оживляет интерьер, и это, я бы сказала, заставляет задуматься над тем, что у хозяйки талант дизайнера. В самом деле, серьезно. Ну хорошо, вернемся к печке. Расскажите, вы выбрали модель, в которой присутствует духовка. Что у нас здесь происходит? В духовке происходит таинство. Я диетолог, и поэтому для меня очень важно, чтобы пища была приготовлена именно правильно. А здесь, когда в процессе томления низкие температуры, сохраняются большинство витаминов, для меня это очень важно. Поэтому в зимний период, скажу честно, даже летом, даже летом мы иногда растапливаем камин, мне просто очень хочется. Мы очень часто готовим в духовке. Когда топим камин, тогда готовим в духовке. Ну, раз в неделю точно по выходным, потому что это процесс, это таинство. Поэтому духовкой пользуемся постоянно. Дети очень любят ряженку домашнюю, молоко. Я так понимаю, что они даже сами готовят ее. Да, мы все готовим вместе. Дети очень любят готовить. А старший сын, он вообще просто кудесник в этом плане. Он может приготовить любое блюдо. Да, вот. Да. Мы делаем томленые овощи, томленое мясо с овощами. Ну, то есть в духовке готовится все. Дом у вас большой. Конечно, одна печка, хоть она и мощная, и аккумулирует тепло, и долго его отдает, но, безусловно, вряд ли она способна отопить целый дом с 2 этажами, с большим пространством. Расскажите, что все-таки, когда вы ее протапливаете, какой для вас она дает эффект? На первый этаж эта печка отапливает практически полностью, потому что мы ее и брали с расчетом на то, что первый этаж у нас в районе 150 где-то квадратных, вот эта вот открытая площадь здесь. И этой печки достаточно, чтобы отопить эту площадь. Вот даже мы здесь стоим, уже очень жарко, то есть она еще не теплая. А когда он протапливается полностью, то есть вся эта большая-большая масса, она становится теплой. Вот
Можно к ней подойти вот так Да. вот, как теплые зефирки, прижаться. Поэтому и остывает он, наверное, 2 суток. Двое Двое суток, 2 суток дня, возле да? него, да, возле Ну, него. прекрасно. Мы когда садимся, хочется посидеть возле огня, я Мгм. ставлю сюда кресло, и я постоянно отодвигаюсь понемножку, потому что становится действительно Да. очень-очень жарко. Он протапливает 1-й этаж, нам достаточно. Мгм. Замечательно. Это здорово, потому что все-таки такие печи, они достаточно сильно отличаются от классического камина, который, в общем-то, он, конечно, радует, изображение от него симпатичное, но как только вы прекратили его топить, все, интерес к нему теряется, да? А здесь начинается Да, сама а здесь работа. самое интересное. Я на самом деле просто человек очень практичный, Да. и для меня, если вещь, то она должна быть максимум пользы приносить. Не просто эстетика, но еще и польза. Вот мы нашли то, что искали. Замечательно. Нам тоже очень нравится то, что вы довольны выбором. Кстати сказать, насколько ожидания ваши, пока еще печь не стояла у вас в доме, были оправданы? Я, честно, я даже не ожидала, потому что я не знала, что ожидать. Ну, во-первых, одно это заявленные требования, да, это одна ситуация, а другое дело, когда в реальности вот сталкиваешься с этим. Конечно, для меня было прям очень, очень необычно узнать, что вот полностью весь этот камень, вся эта масса, она протапливается, он становится полностью теплым. Да. Честно, я не верила, что он остывает сутки там или больше. Он остывает 2 суток. Вот к нему подойдешь через 2 суток, он теплый, он хранит в себе тепло. Замечательно. Но есть ли такой эффект, что это тепло обжигающее? Нет, это очень мягкое тепло. Мягкое, оно долго держится. Нет. Ну, это замечательное ощущение, которое действительно создает тот самый уют, который ожидаешь от такой печки. Это поистине сердце дома, которое пульсирует, бьется и радует своим Это сердце, наличием. оно стоит на отдельном фундаменте, потому Да. что он весит почти 2 Кстати, тонны. Кстати. Мы этот камин выбрали еще на стадии строительства, даже проектировки дома, потому что фундамент под него закладывался отдельно, и он потом связывался с общим росторгом. Поэтому это очень важно. Я согласна абсолютно. Наверное, это больше, может быть, мои профессиональные могли бы быть слова, но тем не менее это действительно важно заложить в самом начале, потому что те потенциальные обладатели печей, кто хочет получить именно максимальный эффект, вот такой, как вы говорите, 2-дневную отдачу от разовой протопки, безусловно, тут секретов нет. Чем больше в изделии задействовано этого замечательного камня, материала, тем, соответственно, больше будет его эффективность. Это напрямую есть зависимость одного показателя от другого. Поэтому фундамент, да, у нас, безусловно, есть легкие модели, но тут волшебства нету. Требовать от печки, от камина отдачи долгое время, отопления большого пространства невозможно. Надо быть реалистом. Вот почему мы выбрали именно эту модель. Мы ее выбирали по объему помещения. Да, очень, очень верный и грамотный выбор. Елена, еще раз хочу вас поблагодарить, что вы приняли нас. В преддверии Нового года я хочу вам вручить наш подарок. Он тематичный. Это замечательная такая мисочка из того же самого камня талькомагнезита для приготовления соусов, возможно, жульенов. В этой мисочке очень долго сохраняется температура от тепла печи. В ней можно приготовить то, что вам захочется. Я думаю, даже это фондю здесь будет хорошо. Замечательно. Сыр будет очень долго держать свою температуру. Спасибо большое. Так что пользуйтесь с удовольствием. Да. Спасибо. На здоровье.